Ви знаходитесь прямо там на Чингарі. Чули ми тобто, бачимо останню інформацію, що чули постріли зі сторони Чаплинки. Чи чули ви ці постріли? Що це можуть бути за постріли, тому що вже йдемо ну, по подіях. Так, от щойно це сталося. Я не знаю, о ви говорите. Я говорю, я знаю, о том, що на сьогоднішній день з вот подаром з чотирьох ліній, які йдуть на Крим. Это Армянск, две Каховские линии и одна Мелитопольская, которая идет тоже в Джанкой на Крым. Сейчас из четырех три отключены. Я так понял, что одна полностью выведена из строя, та, которая идет на Каховка-Островская. Одна, получается, снесена линия Каховка-Джанкой там она тоже снесена. И одна вот, которая, я так понял, наполовину поврежденная, которая Мелитополь. И вот это то, что я сам здесь наблюдал, это рядом с нами, с Чингаром. На Колончаке сейчас наши другие все хлопцы тоже там находятся с МЧС, вместе с, с МВС, -вцами. сейчас как бы все это там смотрим. Радостно в этом вопросе, конечно, там только одно, то, что, то, что Крым обесточен. Естественно, не политическим путем обесточен, а, естественно, вот таким вот каким-то механическим. Конечно, не так мы хотели как бы, это все сделать, но результат, результат на тот, который сейчас есть. Да, Крым сейчас получает только с одной линии, и получает всего 70 мегаватт электроэнергии, вот как нам доложили электроэнергия, здесь местные специалисты. Ага. Вот. пане вы сами заявляли вот про то, что... Ви самі заявляли про те, що наступна блокада Криму повинна бути енергетична блокада, так спочатку продовольча, потім енергетична. В принципі, от зараз це і сталося, так, але ви заявляєте, що ви до цього не маєте ніякого стосунку. І я так розумію, що ваша позиція, що це провокація, вас намагались провокувати, що, начебто, це зробили ви. На кого ви думаєте, на кого ви ну, що, що ви могли це зробити? І це що? Це як спроба теракту вийшла, чи що це? Я думаю, что все-таки это сделали наши крымские татары, которые выходят с Крыма и которые надоело ждать. Потому что очень много народу к нам подходило, очень недовольны, потому что они говорят, хватит вести политические разговоры, политические диалоги, все такое прочее, вас не слышат в Киеве. Да, вы хотите мирным путем через Верховный Совет, Верховную владу, Верховную Раду нашу решить это бесполезно. Надо, надо решать более радикальным путем. Надо, надо, надо делать так, чтобы как бы, эти опоры полегли. Мы, ну, здесь, мы здесь много очень наших Крымских атар, они разные, они с гораздо более серьезными намерениями по поводу этого всего, потому что полтора года люди уже устали, устали ждать. Если вы посмотрите эфир, который был в Субботу, там полуторачасовой эфир был, это на... Так, так, ми вас слухаємо. Трохи в нас зв'язком починається проблема, я так бачу. Але чуємо, пане Ланура. Скріпчний адресат, щоб, щоб ми щось вже почали робити. Ну, але, пане Лануре, це не зовсім, м'яко кажучи, не зовсім, не зовсім законні методи, якими можна боротися, так? Це Однозначно, вигляда... Так ви це вітаєте, чи от ви кажете, що набридло чекати, що держава повинна якось радикально, радикальніше діяти, і ви її в такий спосіб, можна сказати, так підштовхуєте? Ну, але це не зовсім нормально. Ні, це однозначно робити не можна. Ну, щоб ви розуміли, коли Мустафа Джемілів, лідер Кримської АТАР, говорить про те, що в октябрі э, Крим обісточить, э, то есть в октябре, значить, Крим обесточит. щоб ви понимали, влияние этого человека на крымский татар і влияние Ріфата Чубарова на Кримський татар, щоб ви понимали, Это руководство к действию всем, всем крымским татарам. Поэтому, чтобы вы понимали, что Влада тоже, чтобы наша не шутила с крымскими татарами. Когда Мустафа такие вещи заявляет в эфире, он знает, что он говорит. И поэтому, если сказано было, что Крым обесточит в октябре, его обесточит в октябре. Ага. Вы не знаете, кто это сделал, но подозреваете, что кто-то... Конечно, мы, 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 не, мы не знаем. Я, я пил чай весь вечер здесь. Вот мы пили чай. Мы больше, кроме того, что пить чай, больше мы здесь ничего не делаем. Мы ходим, общаемся друг с другом. Мы только здесь мы, мы сделали то, что мы должны были сделать. Дальше Верховная Рада должна сделать то, что она должна тоже сделать. Она должна дальше иметь честь, в конце концов, и сделать дальше полную блокаду. Весь мир блокаду объявил Крыму. Только мы начинаем торговать нашей честью здесь по кусочку выдавливая из себя человека. Сколько можно еще это делать? Мала Нура, дякую вам. Хотілося б звичайно трохи інші методи чути, але маємо те, що маємо Ленур і Слямов.